Слушайте, а может быть и не было войны? Что бы тогда было? Сыновья бы не покинули своих матерей. Увидели бы дети чистое небо над головой. Но война все-таки была, и времени вспять не повернуть. Встречайте, на нашей сцене театр-студия «В кадре» и театр-студия «Эгей». Фрагмент из спектакля, а может быть и не было войны. Встречаем! Прежде чем начать, хотелось бы объявить автора. Это отрывок из поэмы «Суд памяти» Егор Исаев. А может быть и не было войны? А может быть и не было убитых? А может быть не он совсем, не он? Когда-то сделал тот начальный выстрел. В рекламных трубках трепетал не он. И время шло размеренно и быстро. А может быть и не было войны? Я был оформлен и обут. И марш сюда, на перегонный пункт между женой и фронтом. Так что, друг, нашлась работа для свободных рук. Курки на взвод, за локоть рукава, в крови Варшавы впереди Москва. Прорыв, успех, еще какой успех! И я поверил, что превыше всех, что с нами Бог на пряжке у ремня. Но встречный вал ответного огня бросал то в жар, то в мерзлые бинты. Я в плен попал под калачом. Я рук не поднимал. Мне было все равно. Один конец, другого не дано. А он стоял вот так, как ты сейчас. Глаза. Да где там? Я не видел глаз, а только взгляд, как смертный приговор. И автомат надульником в упор. Момент, я безмолвный упаду, как тот поляк в 40-м году, как тот советский у великих лук. Они, как я, не поднимали рук. И я тогда, шагая через них, спешил. Нам было некогда. Блицкрик! Но медлил он. И вдруг, шагнув вперед, сказал: «Иди!» И я пошел. Надеясь, обойду, что где-нибудь в колонну попаду таких, как я. Но с каждым шагом шаг все тяжелей, и неотступней страх. Вставало солнце, и дымки, дымки из-под земли над снежной целиной. Я понял, Хорст, деревня подо мной, как кладбище, ни крыши, ни бревна. Мы все вогнали в землю, старина, огнем и стеком, мертвых и живых. Но как же, Хорст, ведь мы превыше их, и с нами Бог. Какая ерунда. Я это после понял. А тогда все тело ныло с головы до ног. Тепла, тепла, и я уже не мог держаться больше. Все равно в каюк. Мне женщина открыла дверь. И вдруг, как оступилась, отступив за дверь, как будто я не человек, а зверь, как будто автомат еще со мной. Забилась в угол, за ее спиной дышали дети, волосы в разброс. И только там я поднял руки. Хорст. Да, только там. Разве в тот момент я мог кричать о долге? Нет, не мог. И ты бы не мог. Какой там к черту долг, когда я сжег? Ты видел их глаза,
смотреть нельзя. И не смотреть нельзя, так только не отомстившие глядят. Я говорил, что Гитлер виноват, что я солдат, что жечь я не хотел, но перед ними Гитлер не сидел, а я сидел. И между нами Хорст, все сожжено на сотни русских верст. Могилы от реки и до реки, не улыбнуться, не подать руки, и все за них, не за меня. Вины не отвести, и все-таки они поесть мне дали, вывели, иди. Пришел домой, а дома нет. Была одна стена, отвесная скала, а над стеной, шурша как головни, вороны каркали. Ни сына, ни жены. А ты, герой, о долге мне орешь. Все это ложь. Да как ты не поймешь, что убивая нами под фугас, бросали нас и убивали нас на всех фронтах все те же Хорст. Они, кому всю жизнь до нищеты должны, за хлеб должны, за кружку молока, за место у патронного станка всю жизнь должны, как деды и отцы. Хибары нам, а им старик дворцы. Окопы нам, а им старик чины. Платили кровью все равно должны, и с ними Бог. Не с нами. С нами долг. Приказ. Приказ сжигай. И я, он встал, я жег, устало сжег, а чаще набегу. Бензином раз, и дети на снегу, босые дети, понимаешь ты, а нам кресты. Нагрудные кресты, а нам холмы, могильные холмы. Мы трусы, Хорст, а не герои мы. Ваши молчат? Конечно, да, вы скажете. Неверно. Они кричат, пока еще стучат сердца живых и осязают нервы. Они кричат не где-нибудь, а в нас. За нас кричат, особенно ночами, когда стоит бессонница у глаз и прошлое толпится за плечами. Они кричат, и будет нас, живых, невидимыми, чуткими руками. Они хотят, чтоб памятником их была земля с пятью материками. Великая, она летит во мгле ракетной скоростью, до глобуса уменьшена, живая вся, и ходит по земле босая память, маленькая женщина. Она идет, переступая рвы, не требуя ни визы, ни прописки. В глазах то одиночество вдовы,
то глубина печали материнской. Ее шаги неслышны и легки, как ветерки на травах полусонных. На голове то чешский, то норвежский, но дольше всех не гаснет на плечах багряный флаг страны моей советской. Он флаг победы. Заревом своим он озарил и скорбь, и радость встречи. И, может быть, сейчас покрыла им моя землячка худенькие плечи. Театр-студия в кадре и театр-студия Гейб!